До конца года, вот ты, ты ожидаешь, что будет? То есть, если все продолжится, мирный трек этот забыли про него, то есть, на твой взгляд, да. то есть, они способны как бы накопиться так и, и, и так попытаться позаходить, чтобы обвалить э, фронты? Ух, смотрите, я думаю, что будут они все-таки на Сумскую область давить больше сейчас, вот, потому что они почувствовали там, да, порывагу такую сильную. И с Покровского направления все-таки вот эти бригады, которые вышли с Курской области, наши, ну, помню, mm -hmm. это немалое количество, это практически 13 бригад, да, я думаю, что мы все-таки сможем сдержать, если вот эти бригады возобновят и правильно их э, раскинут на направление. Опять же, на на Покровское направление. Знаете, как у нас вот на направление какое-то вот берут там ОУ в Хортице, например, или там, э, или там вот Покровск, да, там на Покровском направлении. У нас ставят, например, основная бригада, это 25-я ДШВ, да, угу. у Крема там аэромобильно да, там. Все трех... остальные придут. Да. Остальные к ней, то есть да. ТРО идет, и НГУ обязательно, то есть левый и правый фланг прикрывает. Основное направление, направление всегда берет ДШВ, правый левый фланг прикрывает ТРО или там ну, сумижники называют так uh -huh. сумижники uh -huh. друзья uh -huh. uh -huh. да вот и как смотрите ДШВ вот эта 25-ка, она же ж не вечная тоже да ну на таком направлении на что же не вечная прекрасно все в новостях да там все все класс что мы там их но по честному не что же это ж ну, мы у нас же тоже потери есть uh -huh. И плюс, я же говорю, сумижники не такие подготовленные, как десантники те же, да, там, uh -huh. так, вот про навчальные центры, да, если в ДШВ, там понимают, что, там уже понимают, на, на что идут люди, да, uh -huh. то в ТРО, ну, приехали там, я вот разговаривал тоже, там мы даже, ну, они даже они автомат не могут разобрать. Понимаете? Ну а это как бы, ну это, ну надо по-любому, по ну вообще как бы да стрелять еще с него, надо еще и как бы пытаться защищать себя, не то что там mm -hmm. не просто что там уже как приманкой быть совсем уже там хоть чуть-чуть mm -hmm. охотником. Mm -hmm. Ну да. Смотри, на данный момент из того, что мы видим по линии фронта, например, там где были успехи у россиян, брошили, тот же Покровск, там остановили и считается, что даже где-то по контратаковали, считается, что там очень большую роль сыграли как раз всякие разные заведения, предрозделы угу. беспилотных средств. Угу. И они прямо там устроили килл-зону, и те не могут пройти и так далее. Угу. То есть, ну и наверняка, как бы там технологическая составляющая, она развивается, ее хотят масштабировать, очевидно. Но, тем не менее, как бы у россиян, если им сейчас какую-то пытаться получать еще порывагу, им надо где-то проваливать фронт. Вот ты чувствуешь, что этот фронт может быть с нашей стороны провален? Я думаю, это внезапно будет. У них, как всегда, где-то будет подготовлена какая-то... Основные мы даже не можем, мое мнение, мы не можем продумать, в каком моменте, в каком, где они найдут эту лазечку, но они ее найдут. И нам надо быть к этому готовым, для того, чтобы у нас были опять какие-то бригады, которые у нас, чтобы не на горячке создавалась, какая-то звезда группа, там, загин, который поедет, или там ударный кулак, который который будет там, который когда будет как оно скажите, я не скажу, окружение, чтобы да, выбивать там наших, чтобы mm -hmm. вышли. Чтобы у нас были созданы бригады, уже некоторые, которые будут уже вдруг чего ждать и полностью выдвигаться, туда, максимально как бы тушить этот пожар. да, там. Угу. Mm -hmm. Вот, просто банально сейчас говорить, там Покровское направление, там Успеновка, там, ну да, может быть там, может быть там, сейчас вот погода начнется прекрасная, хорошая, да, для них этого всего оптоволокна, вот этого всех всех дронов, логистику начнут перебивать, логистика начнут ну возможно там, да, все-таки Покровское направление, но возможно еще и... И все-таки вот я говорю про Днепропетровское, вот это вот ново, Новопавлевка, вот это еще. Угу. Угу. Так, ну, э, э, если говорить об ожиданиях на конец года, что ты думаешь, к чему мы придем к концу года? М -м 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 -м, думаю, будут еще бои за Покровск, это сто процентов. Еще не раз они будут пробовать штурмовать, будут, думаю, чуть-чуть Позже подготовлено, вот эти вот войска с Курской области переведут все-таки на помощь в Покровск. Покровское направление. Переедут вот туда, э, под Кременную, Серебрянский лес тот. Уже полностью, я думаю, все-таки сделают окружение. Раз пацаны там с Феникса говорят. Это Феникс там. Э, беспилотники Феникс, которые mm -hmm. да, там, группа. Вот они там еще пока держатся. Э, э, они еще как бы там... Э, Помогут там, то есть, я думаю, там, где будет э, с Курской э, вот этой, да, области приедут эти все корейцы всякие, всякое вот это, да. Э, и я думаю, мы, они еще не раз зайдут, мы их еще не раз выгоним. Вот mm -hmm. это вот будет, как я говорил про вот эту Локню, да, mm -hmm. что по месяцу одну и ту же посадку делят. Вот у нас, я думаю, вот такое будет. Сильно большого продвижения, я думаю, не будет. То есть, ты не ожидаешь сильно большого продвижения? Там mm -hmm. сильно большого прорыва, я mm -hmm. не думаю, что будет. Mm -hmm. Uh -huh. Думаю, ну, что у нас там высшая команда, они не настолько там... Да. На твой взгляд, россияне на мобилизацию пойдут? Им придется идти на мобилизацию? Или то количество, условно, войск, которые есть у них сейчас, которым они располагают, им будет достаточно для того, чтобы продолжать эти качели? Их видите как... Я смотрел недавно интервью одного СВОшника, ну, который участник СВО с той стороны. Uh -huh. У них такое... У них, они как думают, они про нас очень хорошо в СУ, ну обзываются очень хорошо, вот, и там не один он, да, они э, думают, э, как он сказал, он говорит, они очень хорошо воюют, вот когда мы их режим свергнем, и когда начнем наступать на Европу, мы типа с ними будем, да, они так думают, вот пересмотрите, если кому интересно, пересмотрите, они думают, что мы развернемся и пойдем на Европу вместе с ними. Вот mm -hmm. когда они поменяют нам тут режим. То есть они в это верят, это так вот жестко. Я думаю, будет мобилизация. То есть люди, которые не такого уж там, пойдут они? Да, пойдут. Ну, я, я это понимаю так. У них и, и зарплаты другие там. И, во-первых, смотрите, еще же у нас там оккупированные территории есть. Уже пленные есть, которые из Запорожской области, да, там с Михайловки оккупированы. Есть уже пленные, да. Они не так, не так мотивированы, но они уже как бы есть. Понимаете, уже э, люди им предлагают уже работу, да, там, э, ну как бы работать, ну работа, это тоже работа, что я повторюсь, потому что это профессия тоже, да, военный То есть людям как бы поставлена такая, да, граница, и они как бы уже идут, подписывают контракты с тех территорий уже оккупированных. Ну то есть, конечно, пойдут. Да, я думаю, это больше они как бы как пытаются влиять на на Украину. Э, я слышал такие мнения от разных моих друзей, uh -huh. которые говорили о том, что у нас есть такие настроения в вооруженных силах Украины, что мол, типа очень большая обида на Запад, uh -huh. что Запад не дал оружие и uh -huh. и мы в общем-то оказавшись в такой ситуации ну, достаточно, которая нам бы хотелось получить. Uh -huh. И мы оказались в такой ситуации, когда мы, значит, вынуждены э, терпеть большую войну, uh -huh. э, воевать в ней. Угу. получается по сути за Запад по сути да и люди так думают что это они мы как бы воюем за Запад а Запад при этом при всем не хочет окончательно как бы рассориться с Россией и поэтому дает нам от, от очень мало очень мало ну силу чего они не хотят рассориться в силу Газа да. Не, ну это смотри, это же как бы набор аргументов конкретного там военнослужащего, который угу. условно может так думать. То есть я, угу. я знаю, угу. что подобные мнения, они полу ну, они присутствуют. Угу. И россияне, на мой взгляд, они как бы пытаются влиять на эти мнения, они их пытаются тоже как бы расширять. Угу. И вот эта вот мысль о том, что мы можем на самом деле э, как бы или даже не то, что можем, а э, есть такое мнение, что хотелось бы нам наоборот чуть ли не как бы, обвинять во всех грехах Европу, западных союзников и так далее, как бы, а не даже россиян. Вот тренд последнего времени ⁇ это там, штаты виноваты, Европа виновата, нам всем не додали. То есть у нас нету как бы задач к самим себе, что типа, ну понятно, чего они там не дают, мы-то что, давайте же как бы строят там. У нас нету такого, знаешь, израильского принципа, условно uh -huh. говоря. Uh -huh. Нас мало, у нас мало территории, нам никто не помогает, нас могут все бросить, uh -huh. нас все могут уничтожать хотеть с разных сторон как бы. Ну, мы тогда должны стать сильнее внутри. Да, мы там объединяемся, строим чего-то, ВПК развиваем угу. во всех гаражах и тому подобное, и, и, и пространствах, и площадках. То есть у нас нет как бы, задач к себе, у нас есть претензии на Зовни. И причем угу. претензии в сторону Запада. Не в сторону того, что Россия плохая напала, а в сторону того, что как бы, мы-то -то, мы хорошее, мы защищаем Европу. То есть это же мы же сами разогнали это. И, и, и политическое руководство, как бы это любило разгонять. Вот. Поэтому, я, думаю, такие интервью они в пользу вот, вот сюда, как бы идут. Угу. Смотрите, общаюсь. У меня, я общаюсь с в основном, с пацанами, мужиками, те, которые воюют давно. Да. И... Там таких настроений нет. Там таких настроений нет. Это те люди, которые еще воевали за 2341 гривну, не зная, что такое УБД, не зная, что такое форма, да, там сами все это покупали. Да. Хотя и сейчас в данном моменте. Да, в моем окружении таких настроений нет, что мы там против Запада там будем воевать. Нет. Такого бы я не... Нет, я думал, что. Но желание пообвинять Запад, же у многих есть, что не додали там оружие там. В траве. Я смотрите, я вам так скажу, mm -hmm. кто об этом говорит, вот так. Ну кто об этом говорит? Я не знаю. Я, а я вот могу сказать, что какой-то там, э, вот у меня какой-то конкретный на выходах, да, там где конкретно у меня, у меня не было каких-то, что у меня нет оружия там. Не было такой потребности. Mm -hmm. Этих автоматов валяется, чтобы вы понимали по посадкам, там сколько хочешь патронов, сколько хочешь, валяется. Не побойся, просто выбеги с этой конуры какой-нибудь, там где ты заныкался, и посмотри, там рядом лежат. Ну, те, кто были в посадках, те знают. Там нет потребности в этом особо. Там надо выжить, там надо спрятаться, там, пока по тебе дрон. Ну, наверняка, взять. как бы, речь не про это же. Наверняка, речь про то, что, типа, там, артиллерия, снаряды. Ну, вот видите, смотрите, я же вот про Курскую операцию все-таки вот... <связывая> да, да. подготовлена была, то есть, и, и 3, 7, м 37 работала работала. А вот по поводу оружия, кстати, я вчера разговаривал также с человеком, и взяли одного командира роты, который э, в Боровой продавал М4. <связывая> да, М4. Кому? <связывая> это М4. Послушайте, эту М4 они оформили на... Ну, по документам начали проверять, что это за М4. <связывая> и начали смотреть, на кого она записана. Она записана на 500 да, без вести пропавшего. Угу. Начинают смотреть, начинают как бы узнавать, и тут пробивают, оказывается, этот человек в плену. И есть конкретно угу. видео, там, где он говорит о том, что он действительно в плену. Оказывается, начинают узнавать, у него на выходе был АК-12. АК-12, который трофей, uh -huh. то есть он вообще нигде не числится, uh -huh. поняли? Оно не числится до того момента, пока оно там его по документам не оформят, uh -huh. полностью на него не начинают выделять боеприпасы. У него был трофейный АК-12, uh -huh. но так как у нас вот командование решило, так я не могу сказать, опять же, позывные, но это в Боровой, я знаю точно, это uh -huh. вот на днях было продавал и это просто не первый раз, насколько, потому что у человека нашли гелендваген, у командира роты, да? Но, спрятался. Ну, где-то тут, я так понимаю, уже на мирной земле, вот, нашли Геленваген, да, стоимостью за миллион, там, да, там, больше, там, по 2 миллиона, или что такое, не могу там, вот, и эту М4, и это же, понимаете, это же не только, у нас же вообще какая тенденция в армии тут, в ЗСУ, до, ну, у нас же есть такие, мы же забываем, есть такие старшины, да, вот, прапорщики, те, те которые материально ответственные люди, uh -huh. материально ответственные. и им очень выгодно, когда людей подают без вести пропавших, на них можно очень многое списать. Понимаете, mm -hmm. понимаете, mm -hmm. и еще э, командирам э, ничего же не стоит, вот ничего же не стоит, там всего надо два свидетеля, по-моему, и командир роты может писать о том, что даже если человека не забрали от, э, с посадки, да, он двухсотый, и вот там, ну, я как знаю, некоторых mm -hmm. пацанов там как бы отстаивали нормальные командиры рот, двухсотых, если там два человека подтвердило, или дрон подтвердил uh -huh. его, да, то командир роты может писать о том, что он двухсотый для того, чтобы по-любому остались какие-то вещи, да, человека. по-любому остались какие-то, ну хоть какое-то, но уже можно что-то хоронить, да. ну uh -huh. соответственно uh -huh. и по документально, по бюрократии, это все, по всей системе уже человек может быть похоронен и признан, что он, да, он ну, погиб. погиб, погиб uh -huh. и да, и по документам, чтобы это было при защите батькивщины uh -huh. указано против там сбройной агрессии uh -huh. российской федерации чтобы да, да, да. И для того чтобы -то, uh -huh. я как бы думал не раз об этом мы если может помните я вам скидывал нас заставляли когда э, когда они там крепко кабами начали по боровой мы там я в разведке да еще был э, это по-моему весной да было что нас заставили или летом э, uh -huh. писать э, э, в на, на кого в случае моей смерти кто-то будет отрымывать, что я там на дочку писал, да? Угу. Ну, я, помните, скидывал вам, что вот нас заставили угу. там всех понаписывать, угу. что на кого будет вот это, это угу. да? Да, вот и как бы, ну, видите, у нас легко лучше признать без вести пропавшим, накидать на него там кучу спальников, бронежилетов, касок, угу. э, ну весь набор, да, то есть как будто он был полностью снаряжен, да, от бушла, от, знаете, как можно там угу. от гандона до патрона говорят, вот и как бы, да, легко так это сделать, да. То есть прапорщикам и материально ответственным лицам выгодно записывать Выгодно, конечно. Записывать. Конечно. Ну а кто знает, с чем он пошел, понимаете? Во-первых. Во-вторых, у пацанов хоть у одного узнать, кто-то видел хоть один раз БР свою? Uh -huh. Боевое распоряжение, что он должен. Я ни разу не видел своего. Ну, когда еще когда-то на Дебальцевском направлении с группой 59-й бригады, мы uh -huh. еще там, да, я видел эту БРК, я uh -huh. видел, там, где конкретные там, ширина, там долгота, там поблизу такого то пункта, там очень много что прописывается, uh -huh. понимаете. Uh -huh. Uh -huh. В эту БРК, да. А тут сейчас как бы ни БРК, ничего, как бы, на боевых розпоряджень. Видите, даже бушлаты не зрели, чтобы Сучения пошли. Представляете, типа, абсурдно, абсурдно. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Ну, я так понимаю, эту историю вы рассказали для того, чтобы продемонстрировать, какие реально у нас проблемы и настроения, куда, куда они ну, да. идут идут. То есть скорее да, про настроение. -то, да, про да. то, чтобы что-то там оформить, что-то вымутить, как бы, что-то продать, как бы поторговать. Ну. Скажем так, я М-ку видел два раза и то на полигоне. Поняли? Mm -hmm. Mm -hmm. И то там на стрельбах, да. Не, ну понятно, там русские, там всякие эти новые, там АКР, там один раз там видел, там АР, там, э, ну, а такого западного оружия, ну, из гранат, да, этого там достаточно, у нас mm -hmm. достаточно, например, тех, кто идут, там, э, наверное, тебе может и не пригодиться, там, у нас, ну, там, и там их тоже валом, в конце концов.